Ну, так це ж Украина. Тут це я мова. Ну ты давай, звикай до неї Что что? Мова! Мова корова! Нечем мне больше делать. Звыкать. Звыкать. Да я скорее свихнусь, чем свыкнусь. Это тебе не мешало бы подучить русский. А то мучишься по хохляцки. И чтобы я вот этого больше не слышала. Украина, мова. Хохлы вы, хохлы, неправильные русские. И партия меня сюда прислала, чтобы вас исправить. Тебя, по крайней мере. Ну я же стараюсь. Ну вот книжку русскую читаю. Называется «Воз о, да. Воло, Л ⁇ Чего Жит? ты кыкаешь, да, окажешь? Господа, голов Л ⁇ как понял? Так, нет числа. План хлеба золотого. О, на нет, вот на цель. Нет, тут разнорядка с НДВД. Принесла план. Там все по-русски написано. Столько дату пшеницы, ячменя, гороха, ну и так далее. Читаю. Поэтому я говорю, что если... Обожаю трусить эти зажравшиеся кур... куркулей. Так. Короче, заходим в первую более-менее зажиточную хату. И выгребаем там все. Буквально все. Все до последней корочки хлеба. И знаешь, побольше бы народу собрать, чем больше крика, слез тем лучше. И не мешало бы пульнуть пару раз из пистолета. К кровь. надо показать. И тогда все. Все сами разнесут. Проверено. Хай, правда? Отлично придумала. Только правда вот то мое слово. Мене меня да, там люди знают. Ну, понимаешь? Понимаю. Твое родное село. Чудово! Ты же там все знаешь. И знаешь, где у кого что лежит. Особенно у этих...